Сегодня мы поговорим об одном малоизвестном явлении, которое зачастую происходит в домах, квартирах и попросту присутствует в жизни человека. То, о чем мы поговорим сегодня, посещало и бедных, и богатых людей, вне зависимости от статуса и занимаемой ниши в жизни. Речь зайдет про полтергейстов, существ, из-за которых становится не по себе. Если вы только мельком слышали что-то про этих существ, то сегодня я постараюсь в полной мере рассказать, кто они, зачем они, а главное, каким образом приходят в дом человека. Неизведанное способно напугать так сильно, что сердце человека может просто не выдержать. Находясь дома или в другом месте, вы можете услышать шарканье невидимых ног по полу, но при этом рядом с вами никого не будет. Резкий хлопок двери, но сквозняка попросту нет. Для полноты картины вам остается увидеть, как по воздуху летают предметы, и тогда можно смело заявить о том, что здесь обитает полтергейст, то есть потусторонняя сила. Но существует и худший вариант, когда человек способен видеть полтергейста. Тогда перед его лицом стоит сгусток темно-синей энергии, которая передвигается в различные стороны. Экстрасенсы, маги и эзотерики пришли к общей мысли, которая гласит, что полтергейст – это заблудший дух или некая темная сила. Но в отличие от того же самого домового, который может проявлять себя странным образом, полтергейст несет настоящее зло, и воистину это существо несет в себе опасность. Само слово полтергейст в переводе с немецкого языка означает «шумный дух», а самые первые упоминания о нем пришли из Древнего Рима. Также о нем писали в Китае и в Германии. В XVIII веке к этому злобному существу приписали следующее. Этот дух бросает камни, заставляет вещи летать, создает громкие звуки, вызывающие сильный испуг. Очень часто люди напрямую сталкиваются с полтергейстом и входили в тесный контакт, при котором дух проявлял к человеку физические нападки и наносил увечья. Может ли полтергейст привязаться к человеку и преследовать его долгое время? Да, может. Полтергейст выбирает либо семью целиком, либо одного члена из семьи, и конкретно выбранный человек будет слышать шум, шорохи и другие странные проявления. И есть одно очень важное различие между призраками и полтергейстами. Призрак привязан к определенному месту, а полтергейст способен переехать вместе с вами на новый дом или вовсе преследовать вас долгие годы. Ощущение жуткого присутствия. Вы можете не видеть, но можете чувствовать и подозревать, опираясь на подсказки собственной интуиции. Необъяснимые проявления. В вашей квартире или доме может резко упасть посуда, но придя на кухню, все будет в порядке, так как было прежде. Вы можете услышать стуки, хлопки, шепот и другие звуки, которые раньше не были присущи вашему дому. Странное поведение детей и животных. Дети – наилучший проводник для полтергейстов. Они более уязвимы и могут видеть их, а значит способны резко проснуться и смотреть в пустоту, затем начать плакать. Животные же могут начать скулить, выть и даже гавкать без причины. Жизненные неудачи. Полтергейст способен испортить вашу жизнь и создать массу проблем, которые будут сыпаться будто из рога изобилия. Проблемы со здоровьем. Если ранее вы были полностью здоровы, то сейчас на вас может напасть постоянный кашель, насморк и температура, при том, что еще вчера вы были полностью здоровы. Конечно же, после услышанного хочется послушать несколько занимательных и мистических примеров, и сейчас я вам расскажу о них. Случай первый. Самый худший подарок. В 1998 году один порядочный и честный человек по имени Эл Коба решил купить своему сыну новую мягкую кровать, которая будет доставлять ему комфорт и спокойствие. Но 14-летний Джейсон уже позже пожалеет о том, что отец подарил ему такой презент. Прошло всего 3 ночи, и Джейсон сообщил своим родителям о том, что ночью некто поставил локти на его подушку и наблюдал за ним, после чего ему стало плохо. Еще день спустя фотография бабушки и дедушки Джейсона, которые ушли из жизни, была перевернута. Он поправил ее в исходное положение, но еще через день фотография снова обратилась вниз. Следующим днем Джейсон вышел из своей комнаты на завтрак, а вернувшись в комнату, обнаружил посреди нее различные игрушки, которые волшебным образом передвинулись на центр. Они пытались разобраться в том, что происходит, и решили спросить: «Скажи мне,
как тебя зовут и сколько тебе лет. Посреди комнаты он предварительно оставил бумагу и мелки, а затем с семьей вышел из нее, а когда вернулся, то обнаружил надпись крупными буквами: Дэнни 7 лет. Джейсон продолжил поддерживать общение подобным способом и из новых записок узнал, что в 1899 году в этой кровати умерла мать Дэнни, и он не хочет, чтобы кто-то спал на ней. И в этом случае нам становится понятно, что полтергейстом стал тот самый маленький Дэнни и всего лишь охранял то, что ему было дорого. Случай второй. Джеки Эрнандес. Еще один случай произошел в 1989 году, когда доктор Барри Тафф и его команда решили расследовать случай полтергейста в доме Джеки Эрнандес в Сан-Педро, штат Калифорния. Во время расследования команда услышала, что на чердаке что-то происходит, будто кто-то ходит, стучит и привлекает к себе внимание. Обратив внимание на стены, они увидели красный ил, который обильно тек. Позже выяснилось, что это была которая выходила из тела человека. Испугавшись, команда покинула дом, но вернулась спустя 1 неделю и, набравшись смелости, решили заглянуть на чердак. Тут же исследователь Джефф Уикрофт был атакован невидимой силой, которая обернула вокруг шеи Джеффа петлю и повесила его на торчащем из крыши гвозде. К счастью, Джефф остался жив, но был напуган до ужаса. Да, как заверяют экстрасенсы, полтергейстом может быть неупокоенная душа. То есть это те люди, которые пережили смерть, которые абсолютно не были готовы. Например, насильственная или неожиданная кончина и другие. Человек из потустороннего мира считает, что он до сих пор жив и с ним все хорошо. Он ходит по квартире, пытается кушать, спать, смотреть телевизор, и естественно это начинает проявляться в настоящем мире. А в моменте, когда душа человека осознает, что он умер, то не может с этим смириться и начинает изо всех сил проявлять себя как живого, создавать шаги, греметь и так далее. И таким образом, даже если при жизни он был хорошим и примерным семьянином, то уже после физической кончины он может превратиться в того, кто будет терроризировать собственных родственников. А эта история вызывает жуткие эмоции, ведь по ней была написана не одна книга. В Англии, а точнее в деревне Борли в 1900-х годах происходили странные явления. Говорят о том, что в жаркий месяц июль здесь жители города наблюдали следующую картину. Рядом с домом приходского священника будто на лошадях восседали 2 всадника без головы. Произвольный звон колоколов. Еще спустя время здесь станут наблюдать призрака, который будет наводить шум, стуки, создавать шаги и всячески пугать жителей. Как выяснится далее, это призрак монахини, которая была убита в доме священника когда-то давно. В марте 1939 года тот самый дом уже сильно пострадает от пожара. А на сегодняшний день эту историю более подробно раскроют уже в книгах. А мы, в свою очередь, можем лишь сделать логические выводы. Монахиня однозначно не планировала свою кончину, а была убита, и потому ее злость на то, что произошло с ней, взяла верх. Тем самым она стала некой заблудшей душой, которая и превратилась в того самого полтергейста. Всего существует 3 проверенных способа, которые помогут избавить ваш дом от присутствия полтергейста. И благодаря им он не пойдет за вами на новое место. Способ первый. Уже в средневековье с полтергейстами боролись благодаря священникам. Он приходил в дом, где была нечисть, и окроплял его святой водой, после чего читал молитвы. Но если вы думаете, что на этом все, то вы ошибаетесь. В присутствии священника злой дух начинает проявлять себя еще жестче и агрессивнее. Далее могли производиться специальные обряды по изгнанию бесов из жилища. И если все проходило довольно успешно, то дом обретал спокойствие и уют. Способ второй. Следующий способ может удивить вас и ввести в еще большее недопонимание, но все же он имеет место быть. Парапсихологи утверждают, что необходимо выяснить, в чем присутствие злой дух проявляет себя более активно, понять, к какому человеку имеется привязка, и после этого провести беседу с этим человеком, наставить его на путь истинный, проявить понимание, доброту, ласку и заботу к своему члену семьи, и тогда он не пойдет по наклонной. Дело в том, что полтергейст выбирает более уязвимые
уязвимого человека. Это может быть подросток, подверженный влиянию, и с ним проще контактировать. Поэтому в случае оказания помощи тому человеку, злой дух не сможет проявить к нему свое зло, а значит, не останется другого выбора, и полтергейст покинет место обитания. Способ третий. Как оно и случается, когда различные методы не помогают, на помощь приходят народные средства, которые зачастую могут оказать наибольшую поддержку. Одной из верно подобранных тактик является задобрить полтергейста. В какой-то степени это вызывает разрыв шаблона, ведь мы пытаемся задобрить едой того, кто пытается нанести нам вред. Все же способ действенный, и он рекомендован к практике. В случае, если нечисть начинает успокаиваться, стоит приобрести небольшую игрушку и сказать «бери и уходи», после чего выбросить в окно или за входную дверь. Люди, разбирающиеся в травах, рекомендуют окроплять жилье настоем змеиного горца, змеевика или зверобоя. А дополнительную помощь в борьбе с нечистью оказывают церковные свечи, иконы и кресты. Их можно расставить и развесить в различных уголках дома и прочитать на них молитву. Пренебрегать обращениями к гадалкам и знахарям не стоит, ведь они могут действительно помочь вам в существующей проблеме. Как говорится, в борьбе все средства хороши. Так или иначе, расположение полтергейста в вашем доме не значит, что вам пришел конец. Да, это определенная трудность, но на нее есть свое решение. Остается лишь его отыскать. Исходя из полученной информации, можно сделать вывод, что в полтергейсте нет хорошего. Ведь он не собирается читать вам сказку на ночь, не принесет вам стаканчик воды. А наоборот, если будет что-либо читать, то это будут страшные и ужасные слова, а стакан окажется разбитым. Теперь вы знаете, как можно победить нечистую силу и что делать в подобных случаях. Вот такая вот история. Огромное спасибо, что досмотрели видео до конца. Обязательно подпишитесь на наш канал, поставьте лайк и помните, что не все в этом мире поддается объяснению. Пока.